Что с тобой, Женька? В июне 41-го на этом месте моя бабушка прощалась с любимым. Колокол звучал тогда как-то по-другому, по-особенному. Казалось, что весь крик о беде слился в один громкий звук. В один день мир разделился для них на прошлое, то, что было еще вчера, и войну. У Женьки было одно желание — только на фронт. Мама, пожалуйста, не старей. Я бы в детстве вернулась назад в этот миг беззаботных дней, где ведешь меня в детский сад, где качаешь мою колыбель. На столе стоит вкусный завтрак. Мама, я выросла, и теперь буду взрослее с каждым завтраком. Перед отправкой на фронт мама написала мне молитву. Я положила ее в медальон. Верю, спасает. Я перед каждым боем медальон целую. Нам, когда ботинки выдавали, то размера моего 35-го не нашлось. Выдали 42-й. Я так ими ноги натерла. Вот закончится война,
10 класс. Закружила фронтовая. Фронтовой самолет у лесных дорог был прогулен и убит тоскою. Сказал солдат, что бежал без мы с тобой, сестра, еще станцуем. А сестра, как нет, вдруг запела вальс. Голос дрогнул, закачался зыбко. Улыбнулась всем. Это я для вас. А слеза катилась на улыбку. Сколько лет прошло, не могу забыть тот мотив, который пелся с болью. Сколько лет прошло, не могу забыть мужество Женя прошла полвойны в рядах медсестер. В одном из боев ее ранило, сильно ранило. Пролежала она в госпитале и была отправлена в тыл, домой. То, что она увидела в своей деревне, это было самое страшное, что мог увидеть и пережить человек. А колокола не умолкали. Грозные, тревожные, как плач, как крик женский. Кричали они о горе, застелившем нашу землю. Их расстреляли на рассвете, когда еще белела мгла. Были женщины и дети. И эта девочка была. Сперва велели им раздеться, затем копры устать спиной. И вдруг раздался голос детский, наивный и чистый, и живой. Чумочки тоже снять мне, дядя? Не упрекая, не броня, смотрели прямо в душу глядя. 3-летней девочки глаза. Чумочки тоже? И смятением высасывает собья. Рука сама собой в волнении вдруг опускает автомат. И снова скорым взглядом детским. И кажется, что в землю врос. Глаза, как у моей утины. В смятении смутным произнес Савельный невольной дрожью. Нет, он убить ее не сможет. Но дал он очередь спеша. Упала девочка в чулочку. Снять не успела, не смогла. Солдат, солдат, а если б дочка твоя вот здесь бы так легла? И это маленькое сердце пробито пулей твоей. Ты человек, не просто немец. Ты страшный зверь среди людей. Шагнул со сердца прямо. Шагал, не поднимая глаз. Впервые, может, эта дума сознание отравленным зажглась. И
родился детский. И снова слышится опять. И не забудется навеки. Челочки дядя тоже с нами. Ты собачка, белолапка не скули, нашу детку не мути. Ты волчок нам ходи, нашу детку не мути. Ай, люли, ай, люлюшки, люли. Баю, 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 свои глазки закрывай. Женщина и война. Сквозь слезы, сквозь отчаяние, сквозь крик души. Они преодолевали величайшие трудности военных лет, не щадя сил. Они делали все, чтобы обеспечить фронт тем, что требовалось для победы над врагом. Никогда не покидала. Женщины и вера — единое целое. Были написаны ожидания и вера, вера, вера. Любимый мой Сашенька, я верю, что ты жив. Твои глаза, когда я смотрела в них, я испытывала неизъяснимое чувство восторга и какой-то тихой радости. Я помню твой голос и слышу его каждую секунду. Темная ночь, только пусть встань постель, только ветер будет провода, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу втираешь. Как я люблю твои
настал. Тот день, победный день. Сердца всех женщин тогда бились, как колокола. Как-то по-особенному, с радостью победы, с горечью утраты. И с верой в светлое будущее. Есть в природе знак, святой и вещий, ярко обозначенный в веках, символ мира на планете. Женщина с ребенком на руках. От любой напасти заклиная, силу духа ей не занимать. Нет, не Богоматерь, а земная